Вопрос стоит в том, каким образом сбалансировать бюджет и каким образом сделать так, чтобы страна нормально развивалась. Первое, нужно минимизировать те расходы, которые можно минимизировать в бюджете. И речь не идет о социальных выплатах. Я вам приведу простой пример. В общей сложности почти 280 миллионов гривен собираются потратить, и будьте уверены, потратят, независимо от состояния бюджета, на санатории Дуси и Верховной Рады. И при этом хочу сказать, традиционный взгляд о том, что да, чиновники, депутаты, негодяи там отдыхают. Те депутаты, которые там отдыхают, они не имеют морального права называться народными депутатами. Но вопрос не только в этом. Вопрос в том, что эти санатории превратились в прачечные для отмывки бюджетных денег. А если посмотреть еще одну составляющую, вот взять, допустим, санаторий Нижняя Орианда, Верховной Раде принадлежащий, за последние пять лет, насколько уменьшился земельный участок этого санатория? Да вдвое. Потому что за спиной у всех в тиши торгуют ну, единственное Я вам скажу, Какой что выигр? я особисто знаю кількох народных обранцев от оппозиции, которые там отпочивали. Я вам могу сказать, что я вот два созыва народный депутат никогда Никакими путевками не пользовался, машинами Верховной Рады не пользовался и так далее.